Поехали. Добрый день. Сегодня заказал в интернет-магазине Warcraft фен. Зачем он мне нужен? Для того, чтобы покрасить трубу хорошо и качественно, надо ее прогреть и снять краску. Поэтому я и заказал этот прибор. Сейчас посмотрим, что нам прислали и как он работает. Так. Достаем сам прибор. Вот. И инструкция с гарантийным талоном. Вот такой. Сейчас попробуем, как он работает. У нас есть тут свой инструмент весь. И подсоединяем его. Напряжение у него 2200 потребляемая мощность. Вот, два переключателя по этому скоростя, по температуре 400 и 600 градусов нагрева. Сейчас будем пробовать. Вот он уже дает первые результаты. То есть таким образом мы снимаем старую краску до металла, зачищаем и красим по-новому. Так что пользуйтесь. До свидания.